Гороскоп на 14 июня 2021 года для знака Рак. Общий гороскоп. День хорош для раскрытия вашего творческого потенциала. Меркурий поможет вам обнаружить скрытые таланты и найти им вполне практическое применение в жизни. Отпустите на волю воображение и творите как душе угодно. Вы сами удивитесь тому, насколько многое способны. Вы энергичны, настойчивы и готовы на многое, чтобы достичь успеха. Едва ли на пути возникнут преграды, которые вы не смогли бы преодолеть. Многим овнам опыт, полученный давным-давно, помогает сориентироваться в неоднозначной ситуации, найти кратчайший путь к цели. Порадует общение с друзьями. Они наверняка поделятся с вами хорошими новостями или предложат что-то интересное. Не исключены романтические сюрпризы. Отношения с любимым человеком гармоничны. Вы отлично ладите. Наверняка найдутся дела, интересные вам обоим. Овны сегодня получают карт-бланш на креатив. Их преимущество – энергия, юмор, игровой азарт и умение держать равновесие. Они готовы вновь включиться в системный затратный эксперимент, в занятие экстремальным видом спорта или в другую активную деятельность с элементом риска. Им стоит помнить, что сейчас силен фактор случайности, и заново изучить правила игры, чтобы иметь меньше проблем в будущем. Овнам следует воздержаться от инициативы. Есть опасность заблуждений, неверной оценки важной ситуации. Вы можете как переоценить, так и недооценить свои силы. Сегодня попытки взвалить на Овна любые дела, не входящие в круг его прямых обязанностей, ни к чему не приведут. Да и к обязанностям своим Овен будет склонен относиться не слишком ответственно. Зато сегодня у Овна настолько обострятся таланты дипломата, что эта ситуация едва ли ему повредит. День обещает пройти спокойно, а решение любых проблем с чистой совестью можно отложить на потом. Сегодня стоит позвонить тем людям, которые будут готовы оказать вам поддержку. Не ищите новых друзей, лучше берегите тех, которых имеете сейчас. Дома полезно навести порядок, убрать все старое и уладить бытовые вопросы с соседями. Вечером отдохните дома. Каждый новый день, как новая книга с захватывающим детективом. Открывая новую страницу, никогда не знаешь, чем же закончится эта история. Так и сегодня, вне зависимости, как для овнов начнется день, его продолжение не оставит вас равнодушными, так как более удачного периода в ближайшее время не представится. Все в ваших руках, вы можете блистать популярностью, быть душой компании или затушить своим обаянием любой пожар недоразумений. Главное, помните, что будет и новый день, поэтому сохраните немного сил для него. Показатели интеллектуальной активности понижены. Эмоциональная активность на среднем уровне, период спокойствия и равновесия. Семейный гороскоп. Увы, люди, которые вас окружают, не всегда будут находить с вами общий язык. Пожалуй, стоит приберечь самые лучшие свои идеи до более благоприятного момента. Беспокойный день. Не исключено, что придется менять планы на ходу, и едва ли вам это понравится. Встречи, которых вы с нетерпением ждали, откладываются, как и решение вопросов, которые вас тревожили. Зато открываются новые возможности. Постарайтесь не упустить свой шанс. Полезно проявлять инициативу и в делах, и в личных отношениях. Ваш энтузиазм многим по душе. Наверняка найдутся желающие познакомиться с вами поближе. Когда вы делитесь своими идеями, никто не может остаться равнодушным. Все хотят помочь в осуществлении задуманного. Тельцам день добавляет волнений. Уклад жизни становится непредсказуемым. Даже в плановых акциях ждут сюрпризы. Возможен новый этап домашних обновлений или модернизации бизнеса, поворот в деле с недвижимостью. У родителей добавляется системных забот в связи с нуждами детей. Становятся важны боевые или спортивные качества.
Возрастает риск нервозности, форс-мажорных ситуаций, обострения конфликтов. Тельцам не следует рассчитывать, что можно будет заниматься тем, чего душа желает, или спокойно отдыхать. Будьте готовы к внезапным событиям в доме, приезду гостей или новостям издалека, вмешивающимся в ваши планы. Сегодня у Тельца может родиться грандиозная идея по поводу переустройства своего дома. Идея эта будет во всех отношениях симпатична, вот только притворять ее в жизнь категорически не рекомендуется. Сегодня Телец не склонен переживать по поводу реалистичности своих замыслов и в творческом порыве вполне может замахнуться на снос несущей стены или как-то еще попрать все строительные нормы и правила. Будь собой, и не надо равняться на других. Сегодня вам кажется, что вы могли бы быть лучше, или выполнение работы могло бы быть качественнее. Но это не так. За все ваши труды и попытки улучшить себя, вы равноправно заслужили отдых. Побалуйте себя, но главное не расслабляйтесь, продолжайте в том же духе. Много сил и средств сегодня может потребоваться на решение бытовых вопросов, и в одиночку Тельцам не справиться. Обратитесь за помощью к близким людям, обсудите дела с домашними. Совместно приняв решение, заручившись их поддержкой и четко следуя намеченному плану, можете смело приступать к выполнению задуманного. Вечером обратите внимание на состояние своего здоровья, не следует злоупотреблять спиртными напитками, а лучше вообще сегодня от них отказаться. Интеллектуальный показатель этого дня невысокий. Все показатели эмоционального напряжения выше среднего. Карьера. Друзья будут играть важную роль в вашей личной жизни. Утешат, если что-то не складывается в отношениях. А если ваше сердце свободно, устроит вам интересное знакомство. Удачна первая половина дня. Вы уверены в успехе многих своих начинаний, и тут интуиция не подводит. Действительно, можно добиться отличных результатов. Также это время подходит для того, чтобы обсудить планы. Скорее всего, вы получите поддержку, на которую вовсе не рассчитывали. Во второй половине дня удастся завершить дела, начатые давным-давно, или найти ответы на вопросы, о которых вы много размышляли в минувшие недели. Могут появиться неплохие идеи, но приступать к их реализации пока рано. Подождите немного, благоприятный момент вскоре наступит. Сегодня вокруг близнецов закипит жизнь. События не всегда пойдут по плану, зато будет интересно. Поступят свежие новости, появится материал для размышлений или повод для неожиданных контактов. Не обойдется без приключений в дороге, в бизнесе, в общении с друзьями, детьми или соседями. Возможны системные препятствия в платежных операциях и в путешествиях. В любой игре полезно иметь запасной ход. Вода представляет сейчас для вас источник опасности. Крайне нежелательно употребление алкоголя, особенно в сочетании с важными переговорами или общением. Дайте себе отдохнуть, полениться, погрузиться в собственные интересы. Могут нарушиться планы, и придется подчиниться обстоятельствам, переключиться на другую деятельность. Сегодня все мысли и планы близнецов будут отличаться необычайной глубиной и яркостью. И не важно, что эти идеи едва ли когда-нибудь воплотятся в реальность. Ну и что? Помечтать, в конце концов, тоже бывает полезно. Этот день обещает подарить немало счастливых минут тем близнецам, которые обладают творческой фантазией. Впрочем, и для остальных день будет весьма неплох. Сегодня ваше настроение кидаться от грустного в веселое, от пассивного в суперсумасшедшее. Вся эта нестабильность из-за вашего недовольства к миру или себе. Постарайтесь, чтобы плохое настроение не высказалось на близких вам людям. Они недостойны попасть под горячую руку. Не зацикливайтесь на своих желаниях и не будьте эгоистичны. Ваше обаяние в сегодняшний день на высоте, вы вне конкуренции и можете сразить самое неприступное сердце. Близнецам сегодня нужно быть на людях.
Дома не все в порядке. Ну и ладно. Отправляйтесь в поход по магазинам, порадуйте себя чем-нибудь. Сегодня можно практически все, что не пожелаете. Сегодняшний день, помимо всего прочего, также благоприятен и для романтических встреч. Однако к концу дня ваше настроение может перемениться. Возникнет состояние некоторого душевного дискомфорта. Общение в кругу близких друзей, питающих к вам исключительно положительные эмоции, поможет нейтрализовать любые негативные тенденции сегодняшнего вечера. День с пониженными показателями интеллектуальной активности. Этот день ожидается с высокими показателями эмоциональной активности. О здоровье. Поддержка Меркурия в благоприятном аспекте поможет вам найти множество случаев и поводов порадоваться жизни и посмеяться от души. Окружите себя людьми энергичными, яркими, молодыми. Стремитесь к новым впечатлениям, к новым горизонтам. Начало дня очень благоприятно. Будет шанс добиться успеха в важном деле, успешно завершить проект, которому было отдано много сил. Некоторые раки найдут ответы на вопросы, над которыми размышляли в последнее время. Со временем влияние позитивных тенденций в деловой сфере становится менее заметным, зато в личных отношениях оно по-прежнему сильно. Вечер обещает приятные сюрпризы влюбленным представителям знака. Это время подходит для того, чтобы обсуждать с близким человеком общие планы. Да и просто вместе помечтать о будущем приятно. Сегодня стоит быть внимательнее ракам-бизнесменам, всем, кто ведет финансовые операции и реорганизует бюджет. В материальных делах легко стать жертвой общей ситуации или коллективной ошибки. Нужна дальновидность, велик риск допустить стратегический просчет и усложнить перспективу на будущее. Если промах был допущен раньше, например, сделаны неудачные инвестиции, наступают системные последствия. В это время противоречий и разночтений каждому на своем месте нужно придерживаться практичной, устойчивой позиции, не нарушая инструкций и условий контрактов. Эффективность работы может быть неровной. Нужно пользоваться моментами подъема сил и давать себе отдохнуть, когда будет ощущаться спад. Старайтесь не допустить опрометчивости, не открыть тайн, которые могут нарушить ваше жизненное равновесие. Возможны встречи и события из разряда неслучайных случайностей. Если жизнь ставит перед выбором, нужно подойти к нему прагматично, хотя на вас могут оказывать эмоциональное давление. Сегодняшний день обещает пройти у рака достаточно спокойно, но только спокойствие это будет кажущимся. На самом деле раку просто захочется на время отмахнуться от проблем, связанных с финансами или отношениями. Иногда такая политика закрывания глаз бывает полезной, вот только не надо забывать, что сами проблемы при этом никуда не исчезают, и решать их все-таки придется. Но не сегодня. Сегодня день загадок, сюрпризов, старных намеков, которые заинтригуют вас поскорей их разгадать. К вечеру попейте теплого чая, вот увидите, как улучшится настроение и самочувствие. Возможно, вам захочется себя чем-то побаловать или сходить на веселое мероприятие. Так и делайте, пойдите в гости или на свидание. В этот день звезды дарят ракам то состояние, когда не существует препятствий для достижения поставленной цели. Сегодня отличное время для любовных свиданий, однако постарайтесь вернуться домой до наступления темноты и выбирайте освещенную улицу. Случайно брошенное этим вечером слово кем-либо из близких людей может не на шутку ранить ваше самолюбие. Не расстраивайтесь, никто на самом деле не желает вас обидеть, просто сегодня раки очень ранимы. Показатель интеллектуальной активности находится в этот день на низком уровне. Высокие эмоциональные показатели, риск принятия необдуманных решений. О дружбе. Ссоры с соседями едва ли навредят вашему душевному равновесию благодаря поддержке Меркурия. Как говорится, собака лает, караван идет. Хотя день приносит немало дел и забот,
его нельзя назвать ни неудачным, ни особенно напряженным. У вас многое получается отлично, и даже с решением сложных задач вы справляетесь быстро. Вероятны встречи со старыми знакомыми. Найдется масса интересных тем для разговора. Не исключено, что появятся общие планы, и захочется немедленно воплотить их в жизнь. День подходит для учебы и творческих занятий. Некоторые трудности могут возникать там, где важны аккуратность, внимание к мелким деталям. Не всем львам удается сосредоточиться. Сегодня активность львов наталкивается на ограничения, и многие из них им уже знакомы. Если у них короткая память или они делают новый ход без учета прежних уроков, они начинают бег по кругу. Именно их инициатива грозит спровоцировать новый виток деловой конкуренции, коллективных разногласий или принципиальных профессиональных конфликтов. Им следует быть дипломатичнее, корректнее и дружелюбнее. Луна в вашем знаке. Солнце в напряженном аспекте с Нептуном. Могут затопить эмоции, но это интересное время для самоанализа. Нужно найти время побыть наедине с собой или рядом с тем, с кем не обязательны слова. Могут присниться вещи и сны. Лучше не пытаться в это время совмещать свои идеальные представления с реальным их воплощением. Естественно, жизнь продолжается, но иногда свою активность лучше тратить на поддержание баланса в уже развивающихся темах, заниматься совершенствованием, предчувствовать тенденции и находить ответы и решения в условиях обострившейся чувствительности. Сегодня в душе у льва будет бурлить, если не котел, то как минимум котелок с противоречиями. С одной стороны, ему захочется быть сдержанным, с другой же вряд ли это получится. Если лев не хочет, чтобы у котла в его душе сорвало крышку, то ему не стоит пытаться загонять свои эмоции вглубь. Сегодня льву лучше сразу сказать человеку в глаза все, что он о нем думает, чем пытаться замять ситуацию. Сегодня все будет идти не так, как вам бы этого хотелось. Головная боль и припады в настроении будут мешать вам сфокусироваться. Вечер лучше провести в комфортной и тихой обстановке, почитать что-то интересное, пролистать старые записки и посмотреть фильмы. В этот день заботы предыдущих периодов будут постоянно напоминать львам о себе и требовать от вас решительных действий. Дома высока вероятность выхода из строя бытовой техники. Попытайтесь не выплескивать свои эмоции на домашних, поскольку, скорее всего, это приведет к семейному конфликту. Все поломки устраните именно сегодня, иначе рискуете на продолжительное время вернуться к первобытным методам ведения хозяйства. Этот день ожидается с невысокими показателями интеллектуальной активности. Показатель эмоциональной активности находится в этот день на среднем уровне. Про флирт. День принесет вам испытания на преданность друзьям. Но если вы действительно не можете помочь другу материально, потому что у вас самих нет денег, не корите себя. Невозможное есть невозможное. Начало дня отличается довольно напряженным эмоциональным фоном. Вы можете переживать из-за пустяков, тревожиться из-за того, на что не способны повлиять. Порой возникают разногласия с близкими, это вас огорчает. Со временем усиливается влияние позитивных тенденций, к вам возвращаются самообладание и оптимизм. Вторая половина дня обещает приятные знакомства, хорошо подходит для обсуждения самых разных вопросов. И с близкими людьми, и с деловыми партнерами вы ладите отлично. Многие прислушаются к вашему мнению. Сегодня девам не стоит рассчитывать на стандартный сценарий. Многое пойдет не так, как задумано. Если сами девы верны своим привычкам, вероятны капризы у их детей, друзей, близких. Высока вероятность оказаться заложником непредвиденных обстоятельств. Возможно, вам придется поволноваться, пересмотреть стандартный режим, переосмыслить творческие идеи, планы на отпуск или родительские обязанности. События будут происходить самотеком, без участия воли.
Сфокусировать внимание на сложной задаче сегодня вряд ли удастся. Нужно выбрать монотонную работу, не требующую сложных размышлений или ответственных решений. Важные документы, договора подписывать нежелательно. Предложения, идеи партнеров вряд ли будут иметь перспективы. Но не торопитесь высказывать свое отрицательное мнение, если собеседник в чем-то серьезно заинтересован. Возможны обиды, недоразумения, неправильная трактовка ваших поступков, мстительность в ответ на разочарование или нарушение планов и надежд. Сегодня звезды гороскопа будут склонять Деву бездумно плыть по течению, не обращая внимания на разного рода проблемы и недоразумения. Даже от тех дел, которые требуют срочного вмешательства, тоже захочется отстраниться. Так до вечера Дева и будет находиться в этом счастливом, безмятежном состоянии. Вечером же она может с удивлением обнаружить, что проблемы сами собой не решились и никуда не исчезли. Рано или поздно решать их все равно придется. Сегодня ваш день. В любом деле вы можете смело принимать решения Успех и прибыль вам гарантированы. Единственное проблемное возникнет ближе к вечеру. Опасайтесь проблем в супружеских или партнерских отношениях. События и обстоятельства этого дня предостерегают Дев от чрезмерных денежных расходов. Экономьте финансы. Необдуманные траты на семейные нужды не всегда себя оправдывают. Будьте в этом отношении более прагматичными. Если во второй половине дня возникнет спонтанное желание созвать гостей, вечер обещает быть интересным, наполненным событиями и удастся на славу. Недопонимания и споры, возникшие в предыдущие дни, удачно разрешатся. Знакомые и близкие люди найдут общий язык, что во многом будет именно вашей заслугой. Только не переусердствуйте с алкогольными напитками, даже в самой дружной компании чрезмерные возлияния будут только во вред. Интеллектуальные показатели понижены, период с выраженным понижением интеллектуальных способностей. Этот день ожидается с невысокими показателями эмоциональной активности. Про любовь. Марс призывает вас расширить кругозор, открыть нечто новое. У вас могут появиться новые друзья, которые обогатят вас в интеллектуальном плане. Старайтесь не переутомляться в первой половине дня. Слишком высокие нагрузки плохо сказываются и на самочувствии, и на настроении. Избегайте стрессовых ситуаций, не спешите с решениями. Вам нужно время для того, чтобы спокойно все обдумать. Ответы на многие вопросы придут сами, когда вы останетесь наедине с собой. Вторая половина дня будет легкой и благоприятной, даст шанс справиться с какими-то сложными делами. Многие весы добиваются успеха там, где требуется фантазия и творческий подход. Близкие радуют хорошими новостями и знаками внимания. Сегодня весам стоит заранее подстраховаться, привести в боевую готовность не только основной план, но и альтернативный. В любом деле не помешает заручиться поддержкой, дублером, запасным, равноценным вариантом. Такой маневр добавит устойчивости и позволит не бояться форс-мажорных обстоятельств. Весам-родителям стоит быть в курсе планов детей. Они могут попасть в переплет за компанию с друзьями. Проблемы коллективной деятельности, групп, отношений с друзьями могут сказаться не только на настроении, но и на эффективности в целом. Какие-то приходится делать переоценки. То, что вызывает резкое неприятие, раздражает, может прорваться необдуманной откровенностью. Сейчас вы не склонны к дипломатии и можете наломать дров, даже если повод не особенно затрагивает ваши интересы. В личных отношениях возможно охлаждение. Лень общаться, что-то надоело, нужно обновление. Пока лучше не торопиться, отдохнуть и осмотреться по сторонам, что-то окажется своевременным. Сегодня весам будет сложно удерживать в себе свои эмоции и желания. Прятать голову в песок и пытаться сдерживать свои порывы едва ли получится. Чувства то и дело будут настойчиво напоминать о себе,
так и норовя вырваться наружу. Самое лучшее, что можно сегодня посоветовать весам, это найти своим чувствам какой-нибудь безопасный громоотвод. Иначе можно взорваться. Не отказывайтесь от возможностей, а их будет довольно много, они окажутся вам непривычными. Постарайтесь подумать с другой стороны. Уделяйте больше внимания внешнему виду, своим нарядам и поведению. Вечером побольше гуляйте и правильно питайтесь. Пейте зеленый чай, он помогает худеть. Обстоятельства сегодняшнего утра предоставят вам случай напомнить своим близким, что дом для вас место покоя и отдыха, и уж совсем не поле боя. А чтобы не поддаваться на провокацию, призовите на выручку все свое терпение в отношениях с родными, и вечер этого дня покажет, насколько вы были правы. Вне зависимости от обстоятельств, уделите внимание младшим членам семьи, сложностей и проблем, скорее всего, не возникнет, а проявление заботы с вашей стороны укрепит отношения. Показатели понижены, интеллектуальная активность ниже среднего уровня. Эмоциональные показатели понижены, риск появления стрессовых ситуаций. Текст озвучен с помощью Яндекс.Спичкит. Желаем всем знаком Рак удачи, чтобы 14 июня 2021 года вам принесло лишь хорошие эмоции и настроение. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и делайте репосты. Будьте здоровы и уверены в завтрашнем дне. Всех благ!